Стильная студия в ЖК Абрикосово. Здесь есть все для комфортного проживания. Что касается квартиры, мебель уже есть. Также установлена акцентная стенка под телевизор. С комнаты выход на лоджию. На лоджию у нас французское остекление. Вы можете спокойно вынести туда столик для завтраков, либо просто установить рабочую поверхность. Также у нас уже установлен кухонный гарнитур такого красивого темно-оливкового цвета. Остается только докупить технику. Пройдемте в коридор, он у нас функциональный, не как обычно, когда вы заходите в студию и сразу комната, а есть ниша под гардеробную либо обувницу. Я бы установила шкаф, потолок зеркальный, и визуально будет намного шире. Санузел тоже достоин своего внимания, он очень стильный и красивый. Предметы декора уже установлены, осталось закупить только стиральную машину. Стоимость такой стильной и красивой студии всего 4 700 000.